Numărul 25 din Divizia Națională se încheie astăzi cu partida dintre FC Bălți și Dinamo Auto, două formații care s-au întâlnit recent în sferturile de finală ale Cupei Moldovei. În imagine avem echipa trimisă în teren, a condus la centru Dinamo Auto recent, pe 13 martie, în remiza acasă, în zona centrală, tehnicul jucător al bălțenilor, pasă pentru Nikita Moțpan, are soluția acestei urcări a lui Valeriu Gaiu, centrează Gaiu, Bardâș are emoții, o minge trimisă pe spate, dinamoviștii scapă cu fața curată, faza nu s-a încheiat deocamdată, rămâne mingea în posesia formației lui Serghei Cebotari, un jucător dinamovist din penalti și Igor Țigârlaș. Minge spre Octavian Bulat, Căruntu, Marin Căruntu și bară! Extraordinară fază a lui Marin Căruntu în minutul 11 din această întâlnire. Transferat ulterior la Petrocub, urmărim această fază cu Valeriu Gaiu. Nikita Moțpan poate să primească, Gaiu șutează pe lângă poartă. Trebuie să-și demonstreze valoarea în această întâlnire. Trage Moțpan pe deasupra porții. Pleacă Moțpan din acea zonă, trage Medina Beli, are probleme Bardâș, însă respinge. Bun șutul lui Alvaro Medina Beli, care a păcălit Taira. Miracle Cinaza, nu este fault, faza continuă, Miracle Cinaza, o centrare Moțpan! Ratare mare din partea lui Nikita Moțpan! A meritat acest efort al lui Miracle Cinaza. La pauză, FC Bălți și Dinamo Auto la egalitate 0-0. Ultimul meci al etapei cu numărul 25. Gaiu a aruncat de la margine, mingea îi revine, o centrare la bara a doua. Frumoasă trecerea lui Neagu, prinde Bardâș. Urmează centrarea, boxează Maxim Bardâș. Gaiu încearcă o trecere, Valeriu Gaiu. Centrează Gaiu, o lovitură de cap, se opune Bardâș, foarte frumoasă această parada lui Maxim Bardâș. Prepeliță, minge de urmărire, pentru aici este gol! Marchează Emanuel Alaribe în minutul 61 al acestei întâlniri. O pasă diagonală. A ieșit față în față cu portarul Maxim Bardă și Emanuel Alaribe marchează al cincilea gol. Posibilitate de contraatac, poate fi o pasă pentru Neagu. Poate fi decisiv în duel 1 contra 1. Neagu, intră în careu, Neagu șutează, respinge și prinde apoi Bardâș. Recuperează însă bălțenii, din nou viteză bună de atac. Urmează o centrare și gol! Dublă pentru Emanuel Alaribe din pasa lui Miracle Cinaza. 2-0 pentru FC Bălți, spre bucuria fanilor din acest oraș și de pe acest stadion. Vedem această centrare a lui Miracle Cinaza, în care este și Nikita Moțpan. Șeptarul echipei gazdă, urmează centrarea și gol! Este 3-0. Deja victoria se prefigurează una categorică. Nikita Moțpan este cel care a împins balonul în poartă. Felicitat de colegi.
marchează al șaptelea gol în această ediție de campionat. Revedem aici faza. Era practic de pe linia porții. Milsami, Petrocub și Șerif s-au impus de câte două ori. Cartonaș galben și cartonaș roșu pentru Anatol Prepeliță. Este al doilea și este eliminat Anatol Prepeliță. Iată aici o pierdere în vederea meciului cu Petrocub. Anatol Prepeliță nu va juca la Hâncești. Meciul este încheiat cu un om mai puțin de echipa gazdă. Fluier în finalul acestei întâlniri. Ion Orlic, 3-0 pentru FC Bălți. Goluri marcate de Emanuela Laribe, dublă, și Nikita Moțpan. Ultimul a fost deja înlocuit. FC Bălți. Da, сегодня мы расстроены игрой в целом и результатом, естественно. Сегодня нам не удалось сделать то, что мы планировали, провалили игру, можно сказать так. Сегодня мы увидели не то Динамо, которое мы бы было в тех прежних играх, поэтому очень недовольны. Но был один момент, когда штангу? Ну, штанга друг вратаря. А это... с Шерифом как можете их удивить? Все-таки один матч. Ну, я надеюсь, что мы выйдем мотивированными и будет самоотдача, как было в прошлых играх. Вот и надеемся на положительный результат. Один обращение перед болельщиками накануне Пасхи. Что скажете? Всех с праздником. Всех с праздником, большим праздником. Настроение хорошее. Хорошая игра, хороший результат. То есть сегодня совпали все недостающие, что не хватало нам в других матчах. И в преддверии праздника я хочу поздравить всех и пожелать светлой Пасхи. И, наверное, этот светлый праздник нам, наверное, где-то придал какие-то, может быть, дополнительные затраты и силы в достижении нашей цели. Хочу эту победу мы хотим посвятить нашему городу, нашему болельщику, который, несмотря на, может быть, на хорошую игру, но не на тот результат последний матч, они как бы по-любому приходят, нас болеют, и хотелось бы им передать такие слова, что верьте в команду, она еще свое покажет, это не все, на что она может, и мы еще дальше будем биться и идти вперед. Поэтому спасибо, что приходите поддерживать, и приходите, не проходите мимо команды. Есть маленький осадок, Припелица получил красную карту, его не будет в матче с Петрокубом. Да, безусловно, как бы нам каждый игрок дорог, каждый игрок у нас на счету, но знаете как, всегда хочется, чтобы было все здоровы, все никто не пропускал, но иногда бывают такие моменты, это футбол. Поэтому во всем плохом можно найти хорошее, значит шанс будет дан другому футболисту, который должен себя проявить, который был более свежий сейчас и должен с горящими глазами выйти, как сегодня на примере Миракла. Парень вышел сегодня и доказал, что он давно не играл, соскучился по футболу. И не зря ему сегодня это место заслужил в составе. Ну, безусловно, Коля играл очень солидно, последние два матча очень хорошо. У нас все играли солидно, не хватало только победы. А так, по игра, хорошая игра, с хорошим владением, с множеством, наверное, предпосылок для голов и плюс голевых моментов. Да, команда соперника в первом тайме тоже была пара моментов, где-то они могли нас поймать на контратаке, как и в кубковой игре, но, слава богу, сегодня где-то и удача была на нашей стороне. Эти игроки, которые пришли новые, и Гай, и Припелица, и Воропай, это вы лично с ними беседовали, говорили, прийти в Бельце, играть? Да, безусловно, с каждым футболистом мы разговаривали, с каждым футболистом мы вели беседу. Мы знали, кого мы хотим видеть в нашей команде, для чего мы хотим видеть. То есть мы хотим игроков, и пользуясь их сильными качествами, развивать их в дальнейшем, так как они еще молодые футболисты, и дать им путь в дальнейшем в Европу, в хороший клуб, чтобы они там росли дальше, прогрессировали, соответственно, всем было хорошо. Про новый чемпионат, который будет Суперлига, то, что 6 команд, вам борьба, как думаете, будет не шуточная за первые 6 мест, которые дают право в плей-офф? Вы знаете, всегда что-то новое, всегда интересное. То есть когда ты знаешь, какой формат чемпионата, что как, ты уже примерно можешь планировать, где что, как, ты уже знаешь, потому что ты это проходил. Когда новое, ты ничего не знаешь, как это будет выглядеть, плюсы, минусы, сложно оценить. Я думаю, что после этого первого чемпионата мы тогда сможем
дать характеристику, это хорошо или это плохо. Но новое всегда это интересно.